Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. 17 украинских военных, освобожденных из плена, вернулись в Днепропетровск. Бойцы пробыли в неволе более трех месяцев. Их сразу же отправили в госпиталь на обследование, сообщает Днепропетровская АГА. Напомню, накануне вечером президент Петр Порошенко сообщил об освобождении украинских бойцов. Среди них четверо военнослужащих Нацгвардии, 7 солдат Вооруженных сил Украины и 6 добровольцев московских СИЗО находится более 20 украинских военных. Об этом заявляет российская правозащитница Елена Васильева. По ее словам, украинцев обвиняют в незаконном пересечении границы, хотя фактически их взяли в плен во время боевых действий. Большинство ранее держали в ростовском СИЗО, затем их перевели в Москву. С родственниками некоторых уже удалось связаться. Сейчас правозащитники составляют список задержанных украинских солдат. По подсчетам активистов, в плену террористов россиян находится более 700 граждан Украины. Пятеро украинских бойцов погибли, восемь получили ранения за минувшие сутки. Об этом сообщили в пресс-центре АТО. Боевики обстреляли украинские позиции более 30 раз, а за время действия режима перемирия более трех тысяч. Об этом сообщили в группе информационного сопротивления. Сохраняется активность боевиков на Дебальцевском и Луганском направлениях. Сепаратисты наносили огневые удары по Авдеевке, Трехизбинке, Сокольниках, Орловском, Песком. Четыре раза был обстрелян Донецкий аэропорт. В районе Горловки зафиксированные реактивные установки залпового огня. После нанесения огневого удара они меняют позиции. Возле Мариуполя боевики прекратили безуспешные попытки форсировать реку Кальмиос. В то же время продолжаются обстрелы в районе Гранитного, Толоковки и Коминтерновна. Террористы продолжают отводить из Донецка свои войска из Петровского района на другие участки и концентрироваться в северных и северо-западных районах города. В Петровском районе Донецка остались отдельные подразделения банды «Оплот» с минимумом тяжелой техники. Одновременно боевики активно обстреливали поселок Пески и перемещались вдоль фронта, в том числе в сторону Авдеевки. Продолжается переброска малочисленных групп боевиков в район Еленовки, Новотроицка, а также Горловки и Янакиева. В районе Углегорска на первой линии сосредоточилась группа боевиков численностью до 400 человек с артиллерией и бронетехникой. В резерве у этой тактической группы Макеевское бандформирование. В нем до 300 боевиков и около 10 единиц бронетехники. В Луганской области боевики 32 раза обстреляли населенные пункты, в том числе и подконтрольной Украине. Во многих из них из-за попадания снарядов повреждены газопроводы и линии электропередач. В результате без газа остались жители города Счастья и нескольких сел Трехизбенка, Кряковка, Сокольники, Чернухина. Электричества нет в Новоалександровке, частично в станице Луганской и Пшеничном. Ночью в Донецке опять стреляли. За минувшие сутки артиллерийскими снарядами повреждены 9 жилых домов в Киевском районе. Утро без газа встретили 2700 жителей города. В настоящее время обстановка в Донецке относительно спокойная. Все коммунальные службы и аварийные бригады работают в штатном режиме. Восстановлено электроснабжение около 1000 домов поселка Октябрьский. На Харьковщине Обезвредили группу диверсантов, причастных к терактам на территории города и области, в частности, к взрыву в пабе «Стена» 9 ноября. Об этом глава СБУ доложил президенту Украины Петру Порошенко. Силовики задержали 12 человек, включая главарей. У них изъяли автоматы АК-74, патроны, к ним гранаты, детонаторы, наборы для установки растяжек, а также противопехотная мина российского производства запрещена Оттавской конвенцией 1997 года. По данным контрразведки СБУ, эта преступная группировка входила в состав террористической сети, созданной для дестабилизации ситуации в регионе. Финансировали и руководили е спецслужбы России. Подготовку диверсанты прошли на территории российского Тамбова. У задержанных обнаружили видеоотчеты о терактах в Харьковском пабе «Стена» и возле клуба «Британия». Они готовили и другие теракты а также вооруженное нападение на один из блокпостов на границе Донецкой и Харьковской областей. Однако благодаря слаженным действиям украинских силовиков их планам не суждено сбыться. Жительницы Инакива требуют от боевиков самопровозглашенной ДНР денег на жизнь. Как сообщают интернет-издания, женщины с детьми пришли в местный горсовет, чтобы выяснить, когда они получат выплаты. Самопровозглашенные власти заверили, что так называемый гумкомвой из России привез деньги и выплаты начнутся вскоре. Однако известно, что с последним гумкомвоем на оккупированной территории завезли оружие и боеприпасы. Ранее стихийный митинг состоялся возле Свердловского исполкома в Луганской области. Собравшиеся требовали, чтобы сепаратисты покинули город. Подобный бунт прошел и в Червоно-Партизанский 16 ноября. Люди возмущались бесчинствами боевиков. Великобритания закупит 10 бронемашин для миссии ОБСЕ на востоке Украины. Об этом официально заявил министр иностранных дел страны Филипп Хэммонд. Все автомобили будут экипированы по последнему слову техники. На это британское правительство истратило более 1 миллиона 200 тысяч фунтов. Напомним, что в настоящее время ОБСЕ расширяет свою мониторинговую миссию в Украине. В Донецкой и Луганской областях будут работать 350 человек, еще 150 с российской стороны границы. К слову, инспекторы ОБСЕ не принимают участие в расследовании катастрофы малайзийского Боинга. Необходимо создать рабочую группу с представителями Украины, Венгрии и Словакии, которая бы использовала новые технические возможности для укрепления энергетической безопасности в Европе. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко в ходе телефонного разговора с премьер-министром Венгрии Виктором Орбаном. Собеседники обсудили новые технические возможности поставок газа благодаря запуску интерконнектора между Венгрией и Словакией уже в конце этого года. Также глава государства предложил вести совместный контроль на украинско-венгерской границе для оживления экономического сотрудничества и противодействия коррупции. Украина планирует допустить норвежские компании к управлению украинской газотранспортной системой. Об этом сообщил премьер-министр Украины Арсений Ценюк на Украино-Норвежском форуме в Киеве. Для этого Верховная Рада готова принять закон, который разрешит европейским партнерам, в том числе и норвежским, напрямую инвестировать в ГТС и подземные хранилища. Украина может перечислить предоплату за российский газ до 1 декабря. Об этом заявил министр энергетики и угольной промышленности Юрий Продан. По его словам, планы по закупке ресурса не изменились. До конца года планируют приобрести до полутора миллиардов кубометров газа. Закупка начнется с наступлением холодов. Возможно, еще до начала декабря. Пока что ситуация не критическая. Министр добавил, что еще нельзя говорить об объемах предоплаты. Соглашение между Нафтогазом Украины и Газпромом Позволяют закупать только необходимые объемы газа, а их определят в зависимости от текущей ситуации. Создать эффективную систему здравоохранения в Украине одна из главных задач правительства. Потому эксперты предложили свою программу развития этой отрасли под названием Видение 2020 в чем она заключается и как скоро реформы начнут внедряться в жизнь, узнавала Вероника Сектым. До 2020 года в Украине предусмотрен ряд реформ, в том числе и в области здравоохранения. По мнению экспертов, начинать изменения необходимо с улучшения качества медицинских услуг. Основными стратегическими принципами реформы охраны здоровья Основными стратегическими принципами реформы охраны здоровья должны быть наличие свободы потребительского выбора. То есть каждый потребитель услуг в системе охраны здоровья имеет право свободно выбирать себе место и предоставителя услуг. Также необходимо отметить, что финансовые обязанности государства касательно охраны здоровья должны соответствовать экономической мощности страны и уже существующим бюджетным ресурсам и ограничиваться разработками со стороны государства в сфере политики, контроля и наблюдения сбоку держави, в сфере политики, контролю и нагляду. Ориентация на качество услуг, предоставляемых врачами, первое, на что эксперты требуют обратить внимание. Ведь именно от этого зависит процесс выздоровления пациента. Прежде всего, это системные реформы. Мы говорим о структурных дисбалансах в организационном секторе. То есть очень много внимания уделяется больницам и очень мало уделяется внимания первичному обследованию. Следующее ⁇ это вопрос финансирования, который должен быть на первом месте система финансирования из разных поступлений. Это означает, что бюджетные больницы имеют какое-то количество коек, а необходимо ориентироваться не на количество мест в больнице, а на качество предоставляемых услуг. По данным экспертов, 68 процентов граждан Украины умирают от сердечно-сосудистых заболеваний. В то же время ежегодно в нашей стране случается до 50 тысяч инфарктов. Поэтому особое внимание необходимо обратить на реформирование кардиохирургии. Каким образом, мы можем в в Каким образом мы можем в корне изменить ситуацию в медицине? А изменения нужны в краткосрочной перспективе. Поэтому я считаю, что правительство и президент смогут увидеть результаты в ближайшее время. Нужно уделять внимание именно кардиологии и кардиохирургии. Таким образом, мы сможем снизить смертность украинцев уже в ближайшее время. Таким чином, мы сможем уменьшить летальность украинцев уже в ближайший час. Воплощать реформы в жизнь начнут уже в скором времени. И эксперты уверены, что улучшение системы здравоохранения непременно выведут Украину на высокий уровень предоставления медицинских услуг. Вероника Сектым, Даниэль Косаковский, БТБ. Спасибо, что вы с нами и до встречи.